Тут куремушка 7-й день сидит. А напротив шипучка, судя по всему, тоже решила матерью стать. Я у нее только одно яйцо нащупал. Вот принес еще 2, положу. Давай, положу тебе еще, чтоб ты порожняком тут не сидела. Просто так. Чего тут у тебя одно? Вот давай, будет 3 теперь. Давай, садись поудобней. Все, садись. Не ворчи. Все, сиди. Сиди.